Всем привет, вы как всегда на канале Начинающий Газелист. У меня сегодня особый груз, познакомьтесь. Зовут Мила. Мила, дорога у нас, да? Милка. Вот так вот, зато не скучно будет ехать. Да, обязательно досмотрите это видео до конца, вы будете очень сильно удивлены. Я был в шоке, когда залез под машину. Была у этой машины. Это тормозные колодки. А точнее не тормозные колодки, а вся тормозная система. Там было у меня видюха, где я тросик менял на ручнике. Вот. И то есть он не полностью функционирует, потому что нужно колодки еще подвести. Но это отдельное видео сниму, вот, чтобы сильно не затягивать. Жду потепления, как потеплеет, нужно будет на барабанах подвести колодки, и ручник тогда будет четко работать, потому что тросик на все натянутый, но он все равно не держит. Вот, а сейчас схема в чем? В том, что изначально меня преследовала проблема, я каждые 20 тысяч менял колодки. Ну как бы там, блин, ну сколько, ну процентов может быть 25-30 они только стирались. То есть большая часть оставалась целой, блин. Ну, и менял я их не из-за того, что они там свистели, да, как это говорится, вот, а из-за того, что они шкребли. Именно шкребли. Каждый раз вот после замены 20 тысяч проезжаю, шкребут, 20 тысяч проезжаю, шкребут. И, естественно, я меняю. Ну, блин, я не миллионер, чтобы колодки, блин, каждый раз менять, потому что они должны ходить, ну, минимум по городу, да, если тяжелые грузы возить, минимум по городу, ну, 40 тысяч я должен на них проезжать, это вообще, это прямо минимум. Вот, и то это будет 40 тысяч проехать, это полколодки, скорее всего, только стерет. Вот, и я как, значит, на второй или на третий раз менял колодки, решил поменять направляшки. Вот, поменял я эти направляшки, все новые поставил, смазал специальной смазкой, все как положено. Скрип пропал, ну, шкребет этот пропал, вот, но иногда появлялся какой-то вот такой вот шкребет, ну, не так, как раньше, ну, вот больше, наверное, свист. Ну, я решил, что раз я поменял направляшки, почему? Потому что колодка, то есть она прилегала не плоско, а вот так вот. И из-за этого одну сторону стирала и повредила колодки. И когда я на зиму переобувался, я по-быстренькому, пока мне там переобували резину, я их поменял. Вот, на что я обнаружил, то что, блин, сейчас найду я здесь. В общем, сама колодка, она целая, там процентов может быть 20 они всего лишь стерлись. Вот. Но они в середине потрескались и постепенно начинали рассыпаться. Вот, о чем это говорит? О том, что были согнуты направляющие, из-за этого ровно колодка при торможении не прилегала. Вот, и плюс свистели от чего? От того, что я поставил колодки, не помню какая фирма была, но они очень дешевые там были, по-моему, в районе 500 рублей, и у них в состав был, присутствовала медная стружка. На что продавец мне сказал, это вот, короче, кайфовые, все их покупают, колодки не свистят. Ну, на практике оказалось все наоборот. Конечно же, они свистели, потому что, ну, вот, первый напыленный слой только стерся, и потом они начали свистеть. Вот. В этот раз, в последний раз, я взял колодки мягкие, в реальности, их вот пальцем проводишь, и вот как будто вот ты пальцем провел по углю. Вот такую черноту на пальце оставляет. Это, ну, считается хорошие колодки. Это мягкие, они не будут сам диск съедать. Вот. Все нормально, ну вот опять 20 тысяч я проехал, и у меня снова появился этот шкребет колодок. Я думаю, ну что, ну неужели суппорта? Суппорта, как бы я их осмотрел, они не ржавые, все в порядке с них, то есть там ровно все выходит цилиндр, не может быть проблемы в суппорте. И тут я вспомнил, у меня проблема была с левым колесом, да, если вот так вот меня смотреть с водительской стороны, с левым колесом шкребло, а в этот раз шкребет правое. И я вспомнил, что я накосячил. То есть я в попыхах быстренько менял колодки, пока мне машину переобували. И я одну направляшку, когда оттягивал цилиндр,
ну, быстро, вообще его надо прижимать и все, и он заходит спокойно, и ты ставишь новые колодки. Вот, и одну направляшку я просто согнул, и я ее так рукой отогнул обратно, воткнул и все, и определенное количество сейчас колодки стерлось, и снова этот шкребет. Вот, как с этим бороться, ну как, ну, надо купить одну направляшку, я думаю, вот, причем я вчера лазил, предположил, что это именно верхняя, потому что она была расслабленная. И вчера я ее подтянул, ну там в полоборота, и шкребет пропал. А сегодня он опять снова появился, я вот думаю сейчас заглянуть, может все-таки просто как бы сделать. Так, проехал провод. Я думаю сейчас посмотрю, если она опять попустилась, значит ее подвыровняла и надо еще подтянуть. Если это не поможет, то просто надо поменять направляющую. Ну вы поняли, да, за которые говорю, втулочки направляющие, которые на болтике затягиваются, вот я их называю направляющими. Вот, поэтому не торопитесь, как говорится, хоронить суппорт. Проблема не всегда бывает в суппорте. Суппорт как определить? Просто ты на него смотришь, пыльник задираешь, если там ржавчина. У меня, допустим, не присутствует там ржавчины, ничего, там он как новенький. Ну и я когда колонку... Вот сейчас должно быть слышно. Не знаю, пока слышно вам на камеру, нет. Как будто вот колодка, она не плоскостью, а ребром становится там. Так, нашел я эти колодки. Сейчас я вам покажу. Смотрите. Ну в реальности вот процентов 5, ну пускай 10 они стерлись. И вот что с ними произошло здесь. Вот видите, трещины из-за неровности. Из-за того, что эти втулки направляющие кривые, их так потрескались они. Вот. Здесь вот плохо видно, тут прям выбоины. Здесь вот камера не передает просто этого. Видно ямочки и трещины. Третью, четвертую я не нашел, вот тоже треснутая. Вот, тут прям хорошо видно. Вот так. А теперь заглянем под колесо. Что сейчас происходит? Как я уже говорил, что я подтягивал. Сейчас посмотрим, расслабилась или нет. Ну вот на камеру не видно. Видно, что вот вчера я крутил. И есть щель между болтиком. Сейчас. Вот он болт. Вот она сама втулочка. Вот она гайка. Вот сейчас ключик на 7. Я просто охренел. Короче, вот открутил я. Купил я каленую направляшку. Вот он уже смазал, приготовился. Такой думаю, так, мне же, чтобы тут достать, надо второй открутить, приподнять суппорт и выдернуть старый. Я полез. И я охренел. Да, кстати, резьба была вот стертая. Видите? Я охренел, что я увидел. Я раз, а он болтается, смотрите. Его тут просто тупо нету. Его обломило. Вот. И когда я вот брал направляшку, говорю, каленый есть, он мне дал каленый. А я ставил, короче, не каленый, обычный там металл. Называется. Да, короче. Вообще вся проблема. Ёлки-палки, блин. Надо идти за другой направляшкой. Здесь вот это я. Ну это я без проблем откручу. 17. Вот на 12. Вот этот выдернется ли? Вот как вот это выдергивать? А, стоп. А что ее выдергивать, если ее там получается уже и нету? Сейчас сравнить. Ну да, она вообще вывалилась. Ее там просто-навсего нет. Вот это да. Вот это расклад. Ладно, иду, покупаю вторую направляшку и собираю. Что, заняло у меня это ровно 7 минут. Хорошо смазывайте в пыльничек. Вот, я в этот раз литол набил туда. Почему литол? Потому что последний раз, когда я это делал,
Я покупал специальную смазку, она такая белого цвета. Вот. Но хрень это полная, потому что вода туда попадала все равно. Ее просто вымыло и все. В этот раз я литольчику туда нафигачил. Как правильно, даже сейчас скажу, называется. Так. Ну да, литол для шруза. Его нафигачил. Так что всем удачи и пока. Ставим лайки.